Вітаю вас, друзья. Вы на канале Рибацюга. Сегодня у нас в планах твич и сплав по сіверському дінцю. Сегодня я не сам, буду с другом Олександром. Спробуем затвичить щучку. Подемо, что из этого выйдет. Так что погнали. Хороший кадяка. Ого, куда, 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 куда? Стоямба, стоямба, стоямба. Она, кажется, мертвая, тихо, уже дерзко. Оп, есть, дома. Есть такое дело. И, ну, шпинта, Опа-на, на Вот она. Вот на вот и банана. Ермакалова на 105-го. Красопета порва. Так. так. Все, Гаврика, мы пока убираем. И следуем <laughs> Ну, такая. А, я и за ботины. за ботины. Тихо, <рес> тихо, тихо. Тих, опа. Здесь есть карась. Я думал, там тонает. Да, да. <рес> да, Начало добыть. Да, а? <рес> Шон, это из порвала, деточку порвала. Там вытянул, там стромы. Ну, есть. Так, грамм 800, 700 примерно. Малый с Ты покляпка, мелкий. А ты успокойся. Мистер, мистер. Да, бачите, да, туда погнал. Ну там есть, там по-любому есть. В том русле просто ниже туда Рамка. Два раза просто. Разы, мимо, разорнула, все раз, еще раз. Давай. Ну. Все. Сколько должна? быть? Хм? Два раза промазала. Ты просто промазала. Хотя сказать, что я там быстро беру, нет, тихонько. Помоним. Ну, такая, ну, такая для себя куча, что я последний пример. Угу. Подтеложка такая. Ну что, друзья, вот и закончилась наша рыболовля. В общем, что хотелось бы сказать? Пимала мы пару щучек. Там мелко была. В общем, рыба есть судак був один два с половиной кило ну правда не снимали коли ловили стояли на ямке джиганули трошки попробовали поймали одного судачка ну, а но оно видео не попало не хочется подать дуже точку ну прям не хочется особо ничего не снимал так и де поимки були пару включений було там короткое видео будет, так что хотелось просто отдохнуть пообщаться Якось так так что Кому понравилось, как всегда, лайк, подписка. И до скорой встречи. Пока.